Акафист святым женам мироносем. Брани угошает, и мир устрояет державное слово молитвами вашими, жены святые, ныне же благодарений наших приносим вам малая сия словеса. Радуйтесь, мироносицы преславные, воскресение Христова, Провозвестницы. Ангел у угроба, як умовні вотьми сіяя, мироносец ритает грядущих, возвіщає їм таковая. радуйтеся, як Господь у воскресі, радуйтеся, як царь слави воста, радуйтеся, яко ветхая скорбь упразнися, радуйтеся, яке новая радость восія, радуйтеся і слізи печалі отріті, радуйтеся і шедше апостолов Возвеселіте, Радуйтесь, мироносицы преславные воскресение Христова, Провозвестницы, Утру светающие мироносицы ко гробу и доша, ароматы, носящие нас ради распятому и погребенному, Ему же вся силы небесная воспевают, Аллилуйя! Мироносицы любовью движимой, погребенного помазать и течатся. Ми же бесстрашие святих жен похваляємо слове таковими. радуйтеся врізи, спасіння обличенные, радуйтеся кротостю і незлобієм украшенные, Радуйтеся, вінці смирення носящія, радуйтеся бісером добродетели і спещеренные, радуйтеся голубице ковчега Спасительного, радуйтеся благовісниці, лета Господня приятного. Радуйтесь, мироносецы преславные, Воскресіння Христово провозвестницы, на камень гробнем ангел, сидя, воскресенье извествует. Мы же на камень веры, утвердившейся вопием Аллилуйя, Те цитеку апостолам ожены, Тецыте и Торжество им проповедите, глохолец святообразный, всего ради услышите от нас Сицевая. Радуйтеся, возлюбленные Божии ученицы, радуйтеся трудов Господних соработницы, радуйтеся Господе воскресшем веселящиеся, радуйтеся о Христе, восставшем торжествующие, радуйтеся истину Неложно уверяющая, радуйтеся правду благонадежно держащая, радуйтеся мироносицы Преславные, Воскресень Христова Провозвестницы, Магдалина Покаяния чи и Воскресенье, Первая свидетельница, у моли небесного Вертоградаря Христа, от мучащих НАС страстей избавитеся и чистым сердцем звайте Ему Аллилуйя. Придите, жены боголепные, почтитеся, гроб, тощь видите. Яко до небесного жениха обрящете воскреша і услышите Песнословия сія. радуйтеся Христа Соелеем Сритающее, радуйтеся светильники веры вожигающего, радуйтеся унынии от нас отвагающие, радуйтеся упованиям на Бога нас укрепляющие, радуйтеся бесовских страхований от Гонительницы, Радуйтесь ангельские радости-насадительницы, радуйтесь мироносецы преславные, воскресения Христова, Провозвестницы, Соломия, сынов громовых мате, красны песни, Воспой и победное воскресение, возвеличи, Аллилуйя! Бог Сымира, Отец Щедрот, воскресение Сына Своего являет благодерзновенным нам и нас подвязает ублажайте сих, Свовесы таковыми, радуйтеся жены равно радуйтесь, радуйтеся Евангелия миру проповедавшего, радуйтеся глаголи вечные Разумевшей, радуйтеся в заповедях святых любомудрствовавшие. Радуйтеся смирение, образ показующая, Радуйтеся, кротости силу являющая, радуйтеся мироносицы честные, воскресения Христово проповедницы, славные, Мария, благоючасть, избравшая боговещаному глаголу в Нім, яко Господь слави воста, и воспівай весельи, Аллилуйя, Апостоли Христовы, самовідці Слова, Веруйте й неудоб ощущению, має глаголют, но істину неприложно благовіствують і рците їм. Радуйтеся Христа, дерзновенно я, радуйтеся ложь дьявольскую обличившейся, радуйтеся бесстрашные Божии воїтельниці, радуйтеся темных сил радуйтеся наставниці смиренно мудрия, Радуйтеся подательницы долготерпения, радуйтеся мироносецы преславные воскресения Христова Провозвестницы, Марфа многорачительная и трудолюбивая, зри восток Богосветлого Сонца, и виждь, як вся тварь обновляется, и блистающийся поет Аллилуйя! Богопроповідники, апостоли, ублажим владичнє Царство пришедшее Боговестивших и жен премудрых купно з ними возвеличием, радуйтеся трудящимся во Боговестии укрепление, радуйтеся милость творящим вспоможение, радуйтеся приступаючих к вам надеяние, радуйтеся припадаючих к вам упование, радуйтеся христиан заступление. Радуйтесь безбожних в разумлении, радуйтесь, мироносецы преславные воскресения Христово Провозвестницы. Иоанна, Богомудрая и Благосердая, Хвалу принеси содетелю Богу и смерти силу, разрушившему победную песню Воспой Аллилуйя! Молитву усерную приемлет благоуветливый Владыка Христос от своих рабов, совершающих честную память мироносец и восклицающих. Радуйтесь радуйтеся верным чадом Божиим помогающие, радуйтеся лукавых рабов, обличающие, радуйтесь гордыню властителей смирившие, радуйтеся гнев мучителей, угасившее, радуйтесь скудости нашего Восполнения. Радуйтеся, немощі наше врачування, Радуйтеся, мироносіці преславные воскресіння Христова, Провозвестницы, Мария, Боголюбивая, Ісусанно ревностная небоязненно гроба достигшая, Христу, ночь гріха отгнавшему І смерті державу, упразднившему Воспойте, Аллилуйя! Небо веселіся о Лікуй ликуясь мироносицами вкупе. Спас Воскресе, Его же непрестанно хваляще, равно апостольным женам слагаем песни сіцевую. радуйтеся на одре лежащих восвления, радуйтесь здравых верой укрепление, радуйтеся младенцев, надежное защищение, радуйтеся отроков, учащихся умудрения, радуйтеся мужей благочестивых доблести, радуйтесь жен непорочных чистот. Радуйтесь, мироносиці преславные, воскресения Христова, Провозвестницы, жены, печали, омраченые ко гробу идущие неведяху, ведяху, яко Христу, в Солнцу правды, восиявшему, вскоре поклоняться, и Богу живому с радостью воспают Аллилуйя, Пасху празднующий вечную мире Дух сподобимся стяжати, и мироносец, день немолчными песнями, почти. Радуйтеся, Христове усердно послужившее, радуйтеся апостолам во благовестии подражавшее, радуйтеся слези умиления подающія, радуйтеся серця наше в горние возводящие, радуйтеся во благочестии і вере наставляющія, радуйтеся чистоте і целомудрію научающія, радуйтеся мироносецы преславные. Воскресение Христова о помироносецы честные, вскую жизнодавцу миру приносите, жена-блудница предвори вас своим помазанием, но познайте сего, яко Бога воскреша, и воспойте хвалебную песнь Аллилуйя! Царю Міра і Спасу нашому, апостолу Влік і Мироносіці и жены, славу Воздають і дивному святих Своїх Богу, хвалебну песть Приносять, Ми же їм Воспіваєм. Радуйтеся смиренням серця исполняющие, Радуйтеся покаяние двері отверзающие. Радуйтесь от клеветы человеческие избавляющие, радуйтесь лукавые словеса обличающие, радуйтесь святую верою снабдевающие, радуйтесь крепкою надеждою воспиряющие, радуйтесь мироносицы преславные, воскресение Христова провозвестницы. Мироносицы жены, плач на радость приложиша, с ними же и вся вселенная ликует – Воскреснут мертві и восстанут и же во гробех, и земнородние воскликнут Аллилуйя, прославим верние Собор женчестных во благовесті и Христова потрудившихся и ликующих Воспоим, радуйтеся света Христова-причастницы, радуйтеся жизни вечной наследницы, радуйтеся в тесноте, О славу подаючі. Радуйтеся в тяготах облегчення приносящія, радуйтеся Душі, от пути погибельного отводящія, радуйтеся наску Спасению наставляющія, радуйтеся, мироносицы Преславные, Воскресение Христова Провозвестницы, О, Мироносицы Всечестные, Христа верные ученицы, примите наши смиренные похвали, и окамененные сердца нашим миром молит ваших умягчите, да воскресшему спасу с вами непрестанного пием. Аллилуйя! О мироносицы всечестные, христоверные ученицы, примите наша смиренные похвалы, и окамененные сердца нашим миром молит ваших умягчите, да воскресшему спасу с вами непрестанного пием. Аллилуйя! Мироносецы все честные Христа, верные ученицы, примите наши смиренные похвалы, и окамененные сердца нашим миром молит ваших умягчите, да воскресшему спасу с вами непрестанного пием Аллилуйя, ангел у гроба, як у умолния во тьме сияя, мироносец сритает грядущих, возвещая им таковая, ратуйтеся, у Господь все воскресе як как Царь слави воста, радуйтеся, как ветхая скорбь, радуйтеся, як как новая радость Васия, Радуйтеся, і слези печалі отрите, Радуйтеся, і шедший апостол Возвеселите, Радуйтеся, мироносіці преславные, воскресіння Христова провозвестницы, Брані угощает, и мир устраяет державное слово молитвами вашими. Жени святые, ныне же благодарений наших приносим вам малые сия, словеса, радуйтесь, мироносицы преславные, воскресения Христового, Провозвестницы, О жены благословенные, мироносицы святые, мир Христов в сердцах ваших носящие, почитаем верность вашу, у креста Господня, небоязненно и Ублажаєм и я же по Бозі ревность вашу, єю же движимы, ті костям миром помазати погребенного владыку, Прославляєм чистую любовь, і я же ради, воскресший Господь, первіє вам явися, і радостію серця ваша исполни, Почитаєм і апостольскіє труды, ими же Христа воскресшого дерзновенно исповедости, преднароди, владыки і царі». Ныне же к вам, с верою и любовью, прибегаем и усердно просим, умолите все, щедрагожизнодавца, силою креста Его нам укрепитеся в подвизьях любви и самоотвержения, утвердитеся, душевным же и телесным болезням нашим исцелитеся. Да восеяет и нам благодать воскресшого Христа Бога нашего, и да внидим в їм им чертог слави, славы, де ж вкупі с вами сподобимся прославлять и Троицу единосущную и нераздельную во веки веков. Аминь. Мироносицам же нам при гробе представ Ангел Вопияше, мира мертвым суть прилична, Христос же исцеление веся чуждь, Но возопите воскресе Господь, подая мира, велию милость, слава Отцу и Сыну и Святому Духу и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Радовайтеся мироносецам повелел, Еси, плач про Матери Евы, утолил, Еси воскресением Твоим Христе Божии, апостолам же Твоим проповедать и повелел, Еси, спас Воскресе от гроба. Величаєм, величаєм вас, святиє мироносицы, і чтим святую память вашу, ви помоліте о нас Христа Бога нашого.